99 перевірок з початку року влаштували податкові органи по відношенню до Миколаївського тепловозоремонтного заводу, а також його партнерів. Парадокс. Але цього ж року, буквально днями, підприємство та його керівник отримали відзнаки національного рівня, що засвідчують якість та успішність їх роботи. Працівникам будь-яких підприємств різних форм власності добре відомо наскільки виснажливими можуть бути рейди та ревізії контролюючих органів. Податківці, зокрема, постійно проводять зустрічні перевірки документів за укладеними угодами. Якщо налогове підтверджує наліччя з двох сторон ідентичних, так скажем, документа оборота ідентичного, то виходить, що у підприємстві все в порядку. ну как бы, но хотя это не показатель, они почему-то пытаются какие-то нюансы в работе предприятий находить, что, чтобы опять-таки подтвердить обратную сторону не происхождения этой сделки, то есть, ну, грубо ее завалить, что ли. К сожалению, мы до сего момента еще живем по налоговому кодексу, в основе которого лежит э, теория жертвенности, сформулированная еще в конце XIX века э, Львом Виты, был такой граф экономист. Но при этом весь мир уже давно э, перешел еще в середине XX века в 70-х годах к теории кенсианства, на основе их строилась э, налоговая налоговая реформа, налоговая политика ведущих стран. Сейчас уже все передовые страны давно придерживаются все-таки теории предложения, то есть там где идет очень четкая зависимость между размерами налогов и стимулированием развития производства. И далеко, далеко не всегда увеличение нормы налогов влечет за собой увеличение бюджета. После прохождение определенной точки идет наоборот уменьшение. Но, ну, видимо, что-то люди определяющие у нас налоговую политику в стране пока, видимо, еще не готовы перейти на, на те рельсы, на которых уже стоит весь передовой мир. Хотя меня обрадовало сообщение это пару месяцев назад, один из основателей как раз этой теории, он был приглашен в качестве советника нашим министром финансов. Ну, посмотрим, не знаю. Вот на днях очередной налоговый кодекс должен быть внести на рассмотрение Верховную Раду. Хотелось бы его почитать, какие там внесены изменения, изменится что-то, не изменится. Но пока в сложившихся ситуациях я а, с большим трудом представляю себе, о какой инвестиционной привлекательности мы можем говорить с таким количеством проверяющих. Керівництво заводу вважає, що така активність податківців викликана виключно бажанням витащити якомога більше грошей в бюджет. Про сприяння розвитку бізнесу, неодноразово проголошене можновладцями різних рівнів, за таких умов говорити не доводиться. Якщо навіть підприємство відоме як успішне і де в чому унікальне, змушене, відволікаючись від вирішення виробничих питань, постійно доводити свою невинуватість. До речі, доводити успішно, в тому числі у суді. некоторые есть доведения до судов, но подтверждения того, что это неправомерно, пока не было. Но хотя они очень хотят этого. К сожалению, наблюдается нехорошая тенденция, вопреки многим разговорам о либерализации, о стимулировании работы бизнеса, о инвестиционной привлекательности, тем не менее, за прошлый год таких проверок у нас было меньше. То есть у нас в году 250 рабочих дней, и уже на сегодняшний день их уже 99 этих проверок. Причем проверка она же не длится один день, она длится 2-3 неделю. То есть мы фактически вот несколько лет и находимся в состоянии проверок ежедневно. То есть они у нас не прекращаются, как правило, это одновременно, там и две, и три. Ну, может быть, органов контролирующих слишком много, может быть, количество чиновников слишком много. Но, тем не менее, мы имеем факт. И на фоне того, что предприятия Работающие с каждым днем их становится все меньше, соответственно на работающие предприятия нагрузка становится все больше, потому что количество, количество бюджетников, чиновников их не уменьшается, а количество работающих предприятий, к сожалению, уменьшается. Водночас, за даними постійно діючого національного бізнес-рейтингу, Миколаївський тепловозоремонтний завод визнано лідером галузі, а його керівника нагороджено орденом гордість країни та медаллю за професійні заслуги. Люба награда на, конечно, всегда приятна, при этом, звісно, не стоїть этому значення, але при этом вона характеризує… уровень работы предприятия она характеризует качество работы предприятия потому что ну как ни крути все-таки не каждый год и не каждое предприятие отмечают не все даже попадают в этот рейтинг. Дружи, сегодня на заводе ремонтуется 12 замовлений из різних куточков Украины.